Вот второй этаж. Я до него еще не добирался ни разу. Я уже второй раз здесь. Что у нас здесь? Женщина сидит, отдыхает. Окей. Тут непонятно, что там. Каунзининг. Красота. Ну, походу, какой-то ресторан. Нет, это у нас Permanent Exhibition. Выставка текстиля и с разных регионов Таиланда. Коллекция разных текстилей. Museum Makers. Okay, let's go. В общем, музей, короче, текстиля. Ну, надеюсь, все понимают, что такое текстиль, да? Местные. Real. В общем, местное рукоделие местных малых народностей. Вот такая вот красота. Из металла, из серебра.